Как привлечь мужчину без слов? Ваша подруга с очень заурядной внешностью знакомится с мужчинами буквально повсюду, а вы гораздо интереснее, при этом чувствуете себя невидимкой в глазах мужчин. Импозантные мужчины охотно общаются с вами на разные умные темы, но вы прекрасно понимаете, что они воспринимают вас только как собеседника и не западают на вас как на женщину. Или в вашем кругу немало интересных мужчин, которые не проявляют желания пригласить вас на свидание. Эти ситуации говорят о том, что вы не умеете привлекать к себе внимание мужчин и включать их на себя. Не волнуйтесь, по исследованиям психологов этими знаниями не обладают 97% женщин. И прямо сейчас мы с вами восполним этот пробел. С вами Юлия Ланс, лайф-коуч номер 1 в мире по версии единственной международной премии iDate Awards, эксперт по построению отношений с успешными и достойными мужчинами, серьезных отношений, а также я создательница закрытого элитного международного брачного агентства. В этом ролике я расскажу вам, как привлечь достойного мужчину, не сказав ему ни одного слова. Начните с привлечения его внимания своим образом. Чтобы мужчина заинтересовался вами с первого взгляда, вы должны выглядеть очень соблазнительно и одновременно элегантно. Увы, сейчас в моде у многих женщин удобный стиль casual или oversize. Пуховики, кроссовки, брюки, водолазки, джемпера и пиджаки, словно снятые с мужского плеча. Другими словами, такая модная и в то же время комфортная униформа, которую можно быстро на себя надеть и также быстро понестись по делам в ритме современных городов, абсолютно не включает мужчин. А мужчины невольно останавливаются глазами на женщинах, которые одеты женственно. А такие женщины до сих пор есть среди нас. Это не только актрисы и блогеры в Инстаграме. Женщины, которые одевают элегантное пальто, платье, туфельки на каблучках, делают красивые прически. Нюансов тут много, и далеко не обо всем вам расскажут современные стилисты по подбору одежды, которые сами являются женщинами. В своем тренинге «Роза любви, женственности и замужества» я раскрываю секреты создания такого женского образа, который влюбляет в вас мужчину, что называется, по уши, еще до того, как вы с ним заговорите. Вторая рекомендация – полените его роскошной грацией. Слышали песню Максима Леонидова? Она прошла, как каравелла по зеленым волнам. Как бы красиво ни выглядела женщина, следующий шаг к похищению мужского сердца – это ее пластичность и грация. Умение красиво нести свое тело, которое заметно в каждом женском движении. Осанка, походка, грация. Большинство мужчин не обладают этими вещами, и поэтому им настолько нравится любоваться изяществом женщины. Мужчины влюбляются в движение, в изгибы женского тела. Да-да, вот так просто хорошей осанкой, легкой походкой можно заинтересовать достойного, интересного мужчину, и он сам подойдет к вам, чтобы познакомиться. Хотите научиться с первых секунд включать мужской интерес, словно лампочку, и ярко выделяться из толпы других женщин? Тогда обязательно подписывайтесь на мой канал, переходите по ссылке под этим видео и получите в подарок бесплатное участие в моем легендарном марафоне «Секреты успешного знакомства с достойными мужчинами», где вы познакомитесь с 5 классными, потрясающими мужчинами всего за 4 дня. Я раскрою вам тайные инструменты влюбления, которые так и останутся тайными для всех других женщин, но не для вас. А я продолжаю рассказывать про эффектные женские штучки, которые так безотказно поражают мужское сердце на расстоянии. Очаруйте его состоянием счастья. Мужчин очень стильно притягивает счастливое женское состояние. Это когда женщина буквально жмурится от удовольствия, наслаждается проживанием настоящего момента. В такие мгновения она становится очень красивой и завораживает мужчин. Мужчинам хочется напитаться этим состоянием, как шмели напитываются сочным цветочным нектаром, и они влюбляются в женщину. Таких женщин очень хорошо видно даже в общественных местах, где очень много людей.
В России много красивых женщин, но часто их красота не обращает на себя внимания мужчин, потому что женщины не транслируют вот это самое примагничивающее состояние счастья. Они слишком серьезны, погружены в себя, куда-то торопятся, напряжены, закрыты или даже в стрессе. И они порой не замечают, какие интересные мужчины скользят взглядом по их лицу и фигуре, и ищут, за что бы зацепиться, за что бы здесь включиться, и не находят, к чему примагнититься. Поэтому, дорогие девушки, если вы хотите, чтобы с вами знакомились интересные мужчины, следите за тем, чтобы как можно чаще находиться в состоянии счастливой женщины. Четвертое. Покажите, как вы общаетесь с другими людьми. Если вы находитесь в каком-то общественном месте, к примеру, в магазине или на мероприятии, следите за тем, как вы общаетесь с другими людьми. Например, с обслуживающим персоналом или со своим коллегой, который звонит вам по телефону. Потому что интересный мужчина, который с вами еще не познакомился, может уже наблюдать за вами и делать определенные выводы относительно вас. Например, мои ученицы – это обеспеченные, реализованные женщины, которые всего в жизни добились сами. И вот есть дамы, которые могут очень резко, если им что-то не понравилось, поставить другого человека на место, будь то женщина или мужчина. Их голос становится железным, взгляд ледяным. Как вы думаете, захочет успешный мужчина подойти познакомиться к такой женщине? Конечно же, нет. А сейчас поделитесь в комментариях под этим видео, удавалось ли вам влюбить мужчину без единого слова. Пятое. Подарите ему улыбку еще до вашего знакомства. А теперь мы переходим к женским хитростям. На применение некоторых вам потребуется смелость. Чтобы заинтересовать мужчину собой, нужно перестать стесняться и показать ему свою заинтересованность. Заинтересованность именно в нем. Как недавно сказал Питер, записывая один сторис для моего инстаграма, он сказал, что мужчинам очень нравится, когда они видят интерес в глазах женщины по отношению к мужчине. Если вы уже заметили симпатичного вам незнакомца где-то недалеко от вас, понаблюдайте, как он на вас реагирует. Женщины такие моменты обычно очень хорошо чувствуют. Смотрит он на вас или нет? Если да, то, скорее всего, он оценивает вас и принимает решение, познакомиться с вами или нет. В этот момент подарите ему теплую, очаровательную улыбку. Вот такую. Это совершенно ни к чему вас не обяжет, если вы улыбнетесь именно так, как я показала. Если вы действительно понравились мужчине, очень вероятно, что после того, как вы ему улыбнетесь, возможно, 1 или 2 даже раза, он подойдет и обязательно познакомится с вами. Мечтаете научиться уже с первых секунд появления в вашем пространстве интересного мужчины обращать его внимание только на себя? Тогда переходите по ссылке под этим видео и получите в подарок участие в легендарном марафоне «Секреты успешного знакомства», где вы проработаете вместе со мной пошаговую инструкцию, как познакомиться с 5 достойными мужчинами всего за 4 дня. 6-я рекомендация. Заговорите с ним глазами. Это очень действенный женский трюк, практически утрачен вместе с уходом в прошлое немого кино. А между прочим, немые актрисы знали, как заинтересовать любого мужчину одним лишь взглядом. А сейчас женщины или прячут глаза, сгорая от смущения, или наоборот смотрят на мужчину в упор, словно пригвождая его взглядом. Или вообще теряются и уходят в потолок, как страус, голову в песок. Ни то, ни другое, ни третье не работает. Нужно уметь разговаривать с мужчиной глазами так, чтобы он захотел нарушить молчание. Посмотрите, например, самые известные немые киноленты Чарли Чаплина и попробуйте перед зеркалом повторить говорящие взгляды и смыслы актрис. Уверяю вас, мужчины не оставят вас без внимания. А сейчас мой последний секрет в этом видео. Никуда не торопитесь. Торопливость – это качество, которое отталкивает от нас мужчин, особенно успешных мужчин, которые, поверьте мне, научились успевать делать свои дела и не торопясь проживать приятные моменты своей жизни. А знакомство с женщиной для них как раз является таким моментом.
Если вы пришли в какое-то место, где есть интересные мужчины, оставьте суетливость и наслаждайтесь каждым моментом происходящего. Когда вы торопитесь, как бы прекрасно вы ни выглядели, мужчина не будет торопиться познакомиться с вами. Он выберет этого не делать. Вообще. Итак, 7 классных секретов общения без слов теперь в вашем кармане. Применяйте их и делайте свою жизнь красочнее день ото дня. Получайте мой подарок, подписывайтесь на канал, ставьте лайк и переходите на мои странички в других социальных сетях. Там я делюсь своим личным опытом, как не только привлечь в свою жизнь достойного мужчину, но и создать с ним крепкие, счастливые отношения. А я желаю вам как можно скорее познакомиться с достойным мужчиной. Влюбляйтесь в себя и влюбляйтесь с Юлией Лански.